шалашик. Привет всем. Это мой муж меня учит зажечь огонь в камине, а то у меня что-то не получается. Все потухло. Вот шалашик сейчас делает. Ну, костер это не только для блогеров. Костер это для людей, которые любят природу. Огонь любит что? Огонь любит воздух. Поэтому укладываем палочки шалашиком, чтобы воздух имел свободный приток, доступ. Вот так мы украсились. Так у нас все красиво. Я просто хочу научиться быстро разжигать, потому что иногда тут нахожусь внизу. Вот сейчас вот принесла компьютер, хочу здесь поработать, а нет, холодно. Хочу научиться. Ну что там? Давай мастер-класс дальше. Ну какой мастер-класс? Это просто. Вот. Все. Сейчас будем керосин лить или нет? Нет, не будем. Хорошо. Представим, что мы в лесу, у нас нет керосина. Мы первый раз чуть залили керосин, сгорели. Ну, я просто поставила эти бревна неправильно, сгорели верхние какие-то палочки, а сам костер не разгорелся даже. Вот, сейчас похоже, что уже разгорается. Это вот я, привет всем. Смотрим на костер дальше. У нас сегодня достаточно прохладно дома. Ну, все, вроде будет гореть, да? Смотрим, очень ветер сильный. Задувает ветер, а тут у нас такая труба, прямая палка в этих каминах. Не очень хочет, видишь, потому что тяга слишком сильная. Оказывается, разжечь дома камин тоже нужен навык. На все нужен навык. Да уж. О, все пошло. Классно. Сейчас буду здесь вот работать. Надо поработать чуть дома. Хочу здесь посидеть внизу. Класс. Райма. Дровишек накололи чуть-чуть. Ну все, нормально. Сейчас займется. Всё. Вот. Влажно, давление упало, поэтому тяга такая средняя. Ну вот уже пошло. Все здорово. Здорово. Давай закрываем. Чтобы не стрелялось. Ну все, сейчас можно и поработать. Хорошо так пишется, будет писаться хорошо. Красиво. Да? Ну все, пока-пока. С вами Григос из Ирландии. Всем всего хорошего.